Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что ждете новые выпуски и новых гостей. Денис Неведомский, политик и адвокат, на связи прямо сейчас. Денис, приветствую вас. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте, друзья. Поговорим сегодня в двух плоскостях. Да, конечно, глобально, что политически происходит с ситуацией, которая уже принято называть мирный трек, насколько он жизнеспособен сегодня, и немного поговорим о ситуации внутри страны. Очень важные проблемы или там эпизоды тоже осветим касательно людей войны, людей мира, людей войны, людей гражданских, да, военных, гражданских. Я бы хотел начать все-таки с вашего видения. А почему не получился Лондон? Ведь все же ясно, как белый день. Можно конспирологию плести какую хочешь, но должны были ехать и ставить точку. И об этом все говорили, и все писали, и тот же Рубио, и тот же Витков, которые там, в принципе, Америка ждала этого Лондона. Но потом они все поняли после выступления Зеленского, сливов прессы этой такой возни, скандала по поводу Крыма, по поводу там Запорожской АЭС, по поводу полномочий делегации. И они взяли и не поехали. И опять мы откладываем в долгий ящик то, что по сути должны были еще вчера на чем-то сойтись и что-то зафиксировать. Так можно так бесконечно воевать. А кто сорвал и почему? В любом случае, для того, чтобы переговоры были успешными, нужно, чтобы каждая из сторон стремилась к достижению позитивного компромиссного результата. Недаром не раз об этом говорил и Уитков, и Рубио, о том, что в переговорах для того, чтобы был достигнут позитивный результат, каждая сторона должна уйти немножко недовольна. Но тот вариант, который предлагает Трамп, предлагают Соединенные Штаты, Зеленский не принимает. Не принимает категорически. И на сегодняшний момент он вступил на путь конфронтации с Трампом. Это очевидно. Несмотря на то, что на него жестко давят и Британия, и Евросоюз, которые говорят, ты можешь осуществлять какие-то там свои маневры, петлять, но ты не можешь идти в конфронтацию. То, что сегодня Зеленский отправился именно в ЮАР, в отношении которых Трамп в феврале ввел санкции и был принят закон Сенатом в апреле месяце, то есть свидетельствует о том, что Зеленский сделал это демонстративно. То есть как демонстративно дал интервью Wall Street Journal, в котором раскритиковал мирный план Трампа, так и нанес визит в государство, которое является враждебным по отношению к Соединенным Штатам. В санкции были введены формально за притеснение белых африканеров, но фактически это за позицию против Израиля, против войны палестино-израильской. Поэтому Трамп занял жесткую позицию. И Зеленский выбрал именно эту страну, в отношении которой даже Иран не выглядел бы так, скажем, демонстративно, потому что с Ираном сейчас идут мирные переговоры. А вот ЮАР – это та страна... Зеленский в Иране, это, конечно, я бы посмотрел на этот визит. Я думаю, что сейчас у нас будет много интересных открытий, которые не совсем отвечают логике и не совсем соответствуют интересам нашего государства. Зеленский еще после овального кабинета, в котором произошел этот преснопамятный конфликт, попытался возглавить антитрамповский проект. Об этом писали аналитики, об этом говорили политологи. То есть его действия свидетельствуют о том, что он действительно собирался это сделать. Другое дело, что здесь нужны были крепкие союзники, такие как Великобритания, Франция и Германия. То есть Евросоюз должен был его в этом поддержать и нести как знамя. Но они оказались не столь крепкими, как на то рассчитывал Зеленский. И, соответственно, они и помогали ему составить извинительное письмо, и, соответственно, убеждают его в том, что путь конфронтации с Трампом – самоубийствен. Но объяснить это одно, а другое дело, как говорил Венс, как говорил Трамп, когда включаются софиты. Можно человека убрать со сцены, а сцену с человека убрать нельзя. И Трамп об этом и говорит, что
Зеленский допускает политическую ошибку как президент. То есть договоренности, которые достигаются за закрытыми дверями. Так всегда работала дипломатия на высочайшем уровне. Потом выходят к прессе и озвучивают это уже в том или ином более компромиссном варианте, сглаживая острые углы. Но, тем не менее, концепция не меняется. Зеленский делает наоборот. Он получает перед овальным кабинетом инструкции от сенаторов, причем как демократов, так и республиканцев. Тот же Линдси Грэм занимал всегда очень, скажем так, прозеленскую позицию. И выходя к журналистам, человек полностью меняет повестку. То есть он становится непредсказуемым. И, безусловно, Трамп, который тоже, являясь и жестким переговорщиком умелым, и бизнесменом, и в то же время шоуменом, он, благодаря Зеленскому, оказался под ударами. То есть, вместо того, чтобы добиться лавров миротворца, его одевают в, скажем так, в халат человека, который занимает неправильную сторону истории. И, безусловно, Трампу это не нравится. Потому что, во-первых, это на самом деле не соответствует действительности. И, во-вторых, это, конечно, неприятный образ. И, скажем так, это как в дешевом водевиле не главный герой затмил главного. И это как бы режиссерская ошибка. Вот. В этой ситуации лондонские переговоры, они и не могли завершиться никакими договоренностями. То есть, если кто-то возлагал на это большие надежды, к сожалению, они не могли оправдаться. То есть, не было тех переговорщиков, которые хотели бы добиться результата. То есть, на сегодняшний момент в мире заинтересован Трамп. И, в принципе, он продавил Евросоюз на поддержку своей позиции. Путин, как хитрый и достаточно умелый политик, подыгрывает Трампу. То есть, он однозначно хочет получить позитивную прессу на Западе и свою позицию. То есть, он достаточно хитро и, скажем так, достаточно успешно выступил с пасхальным перемирием, которое там нарушалось, безусловно. Ну, как бы это и было понятно, что после постоянного огня где-то да будет нарушаться. Но, тем не менее, это была международно признанная акция, которая имела свой успех. Зеленский сначала отреагировал на него негативно, то есть уже был минус в глазах мировой общественности, а потом попытался догнать уходящий поезд, предложив еще большую ставку там на это. Ну, дело в том, что такие предложения, когда они делаются, нужно заручаться поддержкой ведущих стран. То есть, если бы это было согласовано с администрацией Трампа, то есть он сказал: ага, Путин предложил на выходные перемирия, а я предлагаю 30 дней. 30 дней, и мы дальше отдаем пас на ту сторону. Это было бы разумно в том моменте. Ну, так он пишет о том, что это согласовано. Вы же видели, вот сегодняшний обстрел Киева, такой один из болезненных, да, ну, подобные были и прилетало по домам, конечно, но вот долгое время все-таки обходилось без таких разрушений жилых домов. Там сейчас спорят, что это летело, сняли на видео. Вообще тоже странно, куда-то подевались вот эти все маскировки. Все показывают, как, куда прилетело, где, откуда. Люди там в Святошинском районе примерно даже понимают, что это за улица, что это за дом. И он же это берет, выставляет и говорит, что 44 дня назад мы это предложили, Соединенные Штаты поддержали. Вот это вот прекращение огня, безусловно, полное на там 30 дней. И сейчас эту ситуацию с обстрелом Киева, понятно, начинают обставлять политически, чтобы дайте больше ПВО, ну и вообще, да, там, посмотрите, что делает Россия и так далее, и так далее. Срывается даже срочно, говорит: ой, у меня тут программа в ЮАР, я еду срочно назад. То есть никогда он срочно не ехал назад, и даже формулировок таких не было. А сейчас это, видимо, это тоже какая-то есть проработка, какая-то задумка линии своего поведения. Кто-то, видимо, написал вот так, что вот так может быть. Но получается, он опять говорит, что Штаты согласны на вот эти 30 дней, а сейчас, получается, Штаты не согласны. Потому что поезд вот этих временных перемирий, он уже ушел. То есть, дорога ложка к обеду. Когда это было актуально, когда Соединенные Штаты говорили об этом перемирии, он же отвергал это все.
То есть в тот момент, когда его продавили на, скажем так, на перемирие, там была куча условий. То есть если там, грубо говоря, тут же Путин сказал, все, вот великоднее перемирие, там пасхальное перемирие, раз, и я даю приказ, и это исполняется. Ну, так или иначе. Мы же понимаем, что там нарушения были, это война. Здесь это было декларативно. Здесь не было такого. Я даю, как верховный главнокомандующий, своим этим самым в одностороннем порядке прекратить огонь. В случае провокации и продолжения войны мы будем отвечать. То есть вот это была четко как позиция. Вероятно, она нашла бы как минимум взаимопонимание с Соединенными Штатами. То есть это был бы пас Трампа. Пока что все пасы Трампа блокируются. Безусловно, его это раздражает. Он не привык, чтобы его таким образом к нему относились. Трамп и, скажем, Венс и Рубио, они четко и однозначно говорят. То есть, поскольку вы являетесь нашим прокси, вы не имеете права вести политику отличную от нас и прямо противоречащую нашим интересам и нашей позиции. Когда ты выбираешь позицию прокси, ты официально и навсегда отказываешься от своей позиции. Твоя судьба не находится в твоих руках. Это нужно понимать. И когда раньше слово было вассал, сейчас называется модным словом прокси, но суть от этого не меняется. Фактически ты зависишь от сюзерена. Если ты назначаешь на ведущие руководящие должности лиц, связанных с определенным государством или с определенными партиями этого государства или организациями, если ты берешь деньги на реформы, в кавычках, когда за счет этих денег ты улучшаешь, скажем так, благосостояние себя и своих приближенных. Если ты берешь оружие, за которое ты не способен рассчитаться, если ты назначаешь в наблюдательные советы ведущих стратегических кластеров иностранцев или людей, которые, есть такое слово, иноагенты, то ты понимаешь, что на сегодняшний момент ты больше себе не принадлежишь. Ты напрямую зависишь, я и про СМИ, и про общественность можно добавить, и антикоррупционные органы, которые созданы полностью вертикаль и завязаны на Демократическую партию США, и люди назначались туда исключительно по согласованию. То есть ты не можешь, потеряв и продав свой суверенитет, в одночасье его вернуть. И беда тогда в том, вот Киссинджера фраза, да, что быть врагом Америки опасно, а другом смертельно. Кто закладывал Генри Киссинджер вот этими словами, что Америка двухпартийная страна. У нее очень давно сформировалась политическая система. То есть семьи, кланы голосуют веками за определенную партию. Редкие случаи, есть там колеблющиеся штаты, там, то есть всегда есть иммигранты, то есть уязвимые слои, на которые можно влиять. Но в принципе в Америке сложилась такая система, что люди системно голосуют за определенные партии. И Америка демократическая страна. Если там поменяется власть, то ты из, скажем так, фаворита, любимого сына в одночасье можешь превратиться в быстрюка, которому не рады, который должен вести себя, соответственно, ходить по струночке, которого будут бить по ногами и заставлять выполнять грязную или черную работу. И это было понятно с самого начала. Конечно, беда для тех, кто лег под демократическую партию полностью и проводил ее повестку, смена власти в США. Но это нужно было предполагать, что не бывает такого в Соединенных Штатах, чтобы вот как в тоталитарных, авторитарных режимах, что там надолго задержался какой-то президент или какая-то политическая сила. В том и прелесть Америки, что в любом случае там есть право выбора. То в любом случае, там, в любой ситуации, ты не можешь навсегда из-за своих взглядов быть выкинут из политической жизни. Придет время, и ты вернешься в эту политическую жизнь, возможно, даже на коне из белого хода. Поэтому сегодня мы находимся в такой ситуации, что та политика, которую мы продвигали, с которой соглашались, которую выполняли, она сейчас стала неактуальной. И, безусловно, когда меняется сюзерен, фактически, то должен и уходить тот человек, который выполнял его волю. Или ты должен полностью начать играть другую роль, что, в принципе, наверное, невозможно. Это даже при всей работе телемарафона, там, пропаганды, измениться в одночасье, это, скажем так, совсем фриковая позиция. Помните, там у Джорджа Оруэлла в 1984 фразу оратора «Океания никогда не воевала с Евразией».
То есть человек на полуслове, ему на ухо подошли, шепнули, все изменилось, и он, не меняя тональности, не прерывая предложение, уже враги не Евразия, а Остазия. То есть это, скажем, настолько мощная аллегория, что когда это встречается в жизни, конечно, у нас уже 1984, оно уже наступило за окном. И когда такое происходит, конечно, люди, которые немножечко еще сохранили способность анализировать, выстраивать логические цепочки, они это все наблюдают и, конечно, смотрят, насколько это фриково все выглядит. Не, так это сейчас и есть так. Ну, вот Зеленский говорит, мы за мир, безусловный, такой прочный, справедливый, за мир, Россия, хватит стрелять. То есть прям пахнуло даже Зеленским в начале полномасштабного конфликта, да, в 22 году, когда каждое обращение он выходил, отдельно кусок на русском языке, давайте говорить, я не кусаюсь, давайте сядем, поедем, поговорим, давайте переговоры. То есть прям около недели, по-моему, или полторы вот это было, прям каждый день вот эта история. Сейчас мы видим эту историю. То есть процесс вот этот пошел, просто соус другой, обстоятельства другие. Если мы вот попробуем, опять-таки, это не прогноз, да? Я не прошу от вас там спрогнозировать чего-то. Я прошу вот именно вы, как бы вот начерченную линию провести дальше. Мы видим, да, Трампа, который говорит, что с Зеленским тяжело, Россия готова, с Зеленским тяжелее. Мы дали много денег, мы хотим результат, чтобы не гибли люди. Ну, это так, очень коротко, не буду зачитывать, цитировать его слова. В принципе, понимаю, о чем говорит Трамп. Дальше Витков отправляется опять к Путину. И смотрите, Лондон Лондоном, а Витков у Путина. Украинских политиков, депутатов там разных, безуглых, там, Гончаренок, у всех прям вот это, как это, подождите, Витков отказался от Лондона, чтобы с Ермаком посидеть, поговорить, да? Келлога отправили обниматься, а к Путину летит. Ой, какой предатель Витков, нехороший человек. Я уже даже встречал в украинском сегменте его там происхождение, уже вот это вот крутят, смакуют, вот это все, да, вот, а он там такой, а он сякой. Ну, неважно. То есть Витков у Путина. Дальше у нас встреча непосредственно, ну, на похоронах. Тоже какое-то странное место. Встреча на похоронах. Мероприятие специфическое, будем мягко говорить. Да, оно геополитическое, светское, большое, важное, но не для украинского мира вообще как такового. Это вот важно для западного мира. И важность там сложно переоценить. А потом мы видим, вот если по поводу линии, которую прочерчиваем, одни предсказали нам, что будет на Ближнем Востоке встреча Трампа и Путина. Но вроде как нет, может быть позже. И сам Трамп говорит, что может после моего визита на Ближний Восток, там чуть-чуть потом. То есть мы видим это вот эту линию. Между вот этим визитом и вот этим горизонтом, который сейчас очерчивается вокруг, там, заканчивается на похоронах Папы Римского, время-то для Зеленского, как вам кажется, сужается этот коридор или наоборот, растягивается и, собственно, эту задачу по затягиванию на определенный срок он выполнил, соответственно, потом по прошествию времени будут новые обстоятельства. Ну вот так же он работает, мы уже все четко увидели. Мы сейчас жахнем что-нибудь эмоциональненькое, такое тяжелое, время продлим, а там уже по-другому все будет выглядеть, потому что там неделька прошла, 2, месяц, 3. Что касается самого мероприятия, Зеленский же позиционирует себя западником, частью западного мира, то есть Папа Римский фигура культовая, и более того, он культовая фигура для глобалистов. То есть, если помните, он сменил первого в истории папу, который ушел самостоятельно живым в отставку, папу Бенедикта, который был консервативных взглядов, и как раз приход Франциска знаменовал собой торжество эпохи глобализма. То есть и те идеи, которые продвигал Франциск, они были глобалистические и поддерживались, в принципе, и Западной Европой, и Демократической партией США. То есть это близкий для них человек, и поэтому, безусловно, все будут на этих похоронах. То есть это действительно символично. Понятное дело, что папа был в возрасте и болел, и на него
тяжело сказалась пневмония на его здоровье, это привело к смерти, но это и символизм. То есть то, что происходит сегодня в мире, это закат эпохи глобализма. И папа как один из его столпов. Поэтому, кроме этого, Зеленский ищет возможности все-таки снова увидеться лично с Трампом. То есть он лелеет надежду, что та магия, которая, как ему казалось, какой он обладает в отношении лидеров западных стран, там того же Байдена, Макрона, Стармера, то есть она сработает, там, Джонсона, то есть она Шольца, то есть она сработает и в этот раз. Он просто не понимает одной простой вещи, что его таким хотели видеть, его таким воспитывали, его таким воспринимали. Поэтому даже его какие-то мелкие там оскорбления, то есть оно воспринималось там как про самосу, говорили, да, сукин сын, наш сукин сын. Вот. А Трамп его не хочет видеть. И как бы он ни старался перед ним, и то есть тебя хотят услышать, если тебя хотят услышать, тебя услышат. Если тебя не хотят услышать, что бы ты ни говорил, тебя не услышат. И такая возможность сказать то, что нравится Трампу, у него была, но он же ее, скажем так, мы видели, как он ее использовал. То есть у него был шанс, но, как говорится, как сказал Венс, но тут включились камеры. И у человека сработала профессиональная привычка. Понравится публике. Чуть понравится за счет президента США в овальном кабинете. Ну, что тут можно сказать? То есть то, что он оказался в этом положении, это, скажем, целиком и полностью его заслуга. Что касается времени, ну, я думаю, что счетчик, обратный отсчет уже запущен. И вопрос только стоит в том, каким образом будет запущен демонтаж. То есть попытка возглавить антитрамповскую коалицию терпит крах по одной простой причине. Соединенные Штаты за, скажем так, прошлое столетие приобрело такой вес в мировом масштабе, что не считаться с его мнением невозможно. А тем более, если ты находишься в экзистенциальном конфликте с Россией. То есть, имея врага и Россию, и США, это, скажем, самоубийственно. Гитлер, имея лучшую в мире военную машину, имея, скажем, покоренную Европу, не смог тягаться с этим альянсом. Великобритания уже не имеет такой военной мощи, которую она имела в годы мировой войны. И, скажем, без ленд-лиза Великобритания даже больше получила ленд-лиза, чем Советский Союз. И без ленд-лиза она бы не выстояла. И сейчас фактически мы оказались в той ситуации, когда против нас и Россия в военном плане, и в ментальном плане США. То есть худшего расклада представить себе было невозможно. Конечно, там, как пишут, вот вы упомянули провластные СМИ, там, которые ориентируются на повестку ОП. То есть украинцам никогда так плохо не жилось, как при президенте Трампе. То есть в этом есть как и доля юмора, так и фактическая правда. Потому что в том, скажем так, положении, в котором находилась Украина при демократах, и в том, в котором сейчас, оно разнится диаметрально. И в то же время посмотреть уровень, скажем, ненависти к Соединенным Штатам. Ну, они концентрируются на республиканцах, на Трампе, на его советниках, на том же Уиткофе, на Венсе, на Маске. Но фактически, там, как бы вы ни хотели отстранить, это люди, которых выбрали американцы. Вы не можете взять просто и выбросить, как вот у нас взять, и большую часть, скажем, населения взять, отрезать и выкинуть из политической жизни. Заставить их жить в отдельном мире, ни на что не влияя, оглядываясь на ТЦК, на полицию, на СБУ. То есть в Америке это дело не работает. И если есть власть, которая пришла к власти демократическим путем, вы должны ее уважать. То есть, и говоря об этой власти, вы фактически говорите о Соединенных Штатах. Полностью о Соединенных Штатах. Не о какой-то партии, а о стране, которая выбрала свою власть. И которая, так это работает и на этом же, это же конек Зеленского. Да? Ой, обидели, не Зеленского обидели, а президента страны, значит, нашу страну обидели. Поэтому народ супит брови и говорит, ой, какой Трамп негодяй в овальном кабинете. Выходит Жека Кошевой и начинает там вот глаголом там жечь, вот эти кружочки записывать, видео. Ну, то есть мы видели, я вообще прозрел, когда уже
И Жека Кошевой становится политическим аналитиком и высказывает мнение о том, Ну, он там кем? что... Министром иностранных дел был или кем он был? Да, да. Реально. Да, ну, вот сейчас мы приходим вообще к такому уровню политики. Вот, и поэтому из этого следует сам ответ на ваш вопрос. Могли ли увенчаться переговоры в Париже каким-либо успехом? Тут больше даже шло не о переговорах. И задача Келлога была вручить, скажем так, бумажку, на которой написаны императивные требования. Это не переговоры, которые каждая страна продвигает в свою повестку. Европа выступила в данном ситуации, уже в данной ситуации выступила как модератор. То есть их задача была кивать головами понуро, соглашаясь с тем, что выдвигают Соединенные Штаты. Зеленского уже не зовут на такие переговоры. То есть это тоже знак для него не очень хороший. Поехал Ермак, которого они считают более договороспособным, более, скажем, адекватным человеком, который не отмочит ничего, как в овальном кабинете произошло, и который, как минимум, сумеет себя сдержать в руках. То есть принять неизбежное без истерик. Поэтому, скажем, произошло то, что должно было произойти. Не могло по результатам этого саммита быть принято никаких решений. То есть сейчас есть некоторое время для осознания и для потом последствий этого принятого решения. Если будет принято решение определенное, то я думаю, что в ближайшее время, все говорят о мае, я думаю, что в принципе да, будут приняты важные решения. Либо нам придется воевать со всем миром. Америка, США с одной стороны, и Европа, которая не будет предпринимать таких усилий, о которых они говорили в самом начале. То есть финансирование на 40 миллиардов, миротворческие войска. То есть они даже их называли поначалу не миротворческие, а это именно войска, которые будут введены, скажем, за Украину, которые будут контролировать определенные украинские регионы для того, чтобы отбить там нападение России. Но, как мы видим, и договориться между собой у них не особо получилось. И, честно говоря, боятся напрямую конфронтации с Россией без поддержки США. Вот, в Денис, принципе, да. да, смотрите, тут же какой момент важный. А вообще, вот это вот прям увлекательная часть начала нашей с вами беседы. И мы, наверное, ну вот, справедливо так начинаем, потому что действительно от этих событий зависит вот этот глобальный предел всего происходящего, ну, вообще сейчас и в дальнейшем. И вы так просто пробросили фразу о том, что это демонтаж, да, и нужно принимать принятие неизбежного. Я не могу понять, ну и вы человек, который с правом на «ты» долгие годы посвятили этому жизнь свою. Вот выходит Зеленский и говорит: Крым, Конституция. То есть вы что? Конституция. Но в то же время Шмыгаль сейчас в Вашингтоне, а там по недрам Конституции никто не вспоминает. То есть если это же одна у нас Конституция, хочется спросить. Ну то есть здесь у нас есть гарант Конституции, здесь нет гаранта Конституции. И так во всем. Людям вешают лапшу на уши и начинают говорить: недра? Это вы что, их туда закапывали, эти недра? Они вам нужны 300 лет? Вы что, о чем вы? Наоборот, это злые олигархи, вот это вот все захватили, у нас забрали, пускай вот лучше американцы придут и хоть там 3 копейки будем получать, или какие-то гарантии там, или что-то, в общем, хорошо будет, да? То есть будет хорошо. Ну, это там был период, вы тоже помните, наверное, да, все вот это все трубили и говорили об этом. Но тут возникает же другой момент. Людям настолько запудрили мозги, что я не представляю реакции общества на вот этот демонтаж, о котором вы говорите. Можете пару слов об этом? Что касается Конституции, там, помните, знаменитое: здесь поем, здесь не поем, здесь рыбу заворачиваем. Здесь точно так же. То есть нарушения Конституции начались прямо с 2019 года, начиная с разгона парламента, продолжая судебной реформой, которая была Конституционным судом на тот момент еще легитимным,
отменена. То есть Зеленского фраза предвыборная о том, что если нарушу закон, я уйду, то есть сразу же прошла, точнее не прошла проверка действительности. Безусловно, Конституция играет важную роль в правовых государствах. Безусловно, это материализация общественного договора, когда власть и народ договариваются жить по определенным правилам. И Конституция – это тот документ, когда, скажем, обиженная сторона всегда может показать оппоненту: смотрите, но мы же прописали, мы же договорились, вы не соблюдаете. И в той же Декларации независимости США прямо предусмотрено право народа на сопротивление правительству, которое нарушило свои обязательства обеспечить народу свободу, безопасность и право на счастье. То есть и такое правительство прямо прописано может быть заменено или уничтожено. То есть это и есть основа общественного договора. То есть у нас Конституция хорошая. То есть одна единственная проблема: власть ее никогда не соблюдала и не соблюдает. И она использует ее как, скажем, девку на шоссе. Когда надо, пользует. Когда не надо, забывает за нее. Там 3 копейки бросила, расплатилась. Или так, как просто пешком пошли. Вот. И когда вспоминают о Конституции власть, то вспоминает она исключительно в том плане, чтобы напомнить народу об его обязанностях. А когда народ начинает говорить о своих правах, то власть резко забывает про эту Конституцию, нарушает ее и игнорирует. Поэтому тут даже комментировать нечего. Конституция предназначена для того, чтобы народу жилось хорошо и справедливо. И поэтому, если на сегодняшний момент Конституция противоречит этим стремлениям народа, а народ хочет, чтобы война остановилась, не надо понятное дело, что весь телемарафон направлен героями, которые готовы воевать и все остальное. Но общаясь с людьми, которые приехали с фронта, конечно, они мечтают, чтобы война остановилась. Конечно, они мечтают выжить в этой войне. Конечно, они мечтают вернуться к своим детям, к своим семьям. И не надо далеко ходить. Если бы, как в 22 году, люди стояли в очереди в военкомате, тогда это говорит о том, что народ поддерживает сопротивление и не хочет, чтобы война закончилась. Они хотят воевать. Это их выбор. Но сейчас мы этого не наблюдаем. И давно уже не наблюдаем. Людей отлавливают как собак и кидают на фронт. Они лишены даже базового права отказаться от службы в пользу тюрьмы. Базовое право человека выбрать то или иное. Этого права они лишены. Людей просто пакуют, отправляют, а там уже в бригаде с тобой разбираются, как полагается. Именно поэтому ссылки все на Конституцию, они на сегодняшний момент беспредметны. И тот уровень пропаганды, тот уровень ненависти, который сейчас есть в обществе, например, я не могу представить, как из этого выруливать. То есть, когда полностью приходит военное поражение или там, не дай бог, распад государства, тогда эти вопросы решаются более кардинально, как проводили там союзники, когда победили. Тогда не стоит такой прямой речи. Конечно, да, горе побежден. Но на сегодняшний момент, вот представьте себе картинку на завтра. Завтра наступает более-менее мир. Вчера выступает командир Азова Белецкий и говорит о том, что вот это вот перемирие, это нам перед 3-м раундом. В 2014 был 1-й раунд, сейчас 2-й раунд. Теперь будем ждать 3-го раунда. И за это время мы должны полностью мобилизоваться, полностью милитаризоваться. Мы должны подготовиться к новой войне. Ну, скажите мне, какой человек в здравом уме будет своих детей в этой стране растить? Какой человек захочет, чтобы через какое-то время его ребенок безальтернативно ушел на фронт? И готовить его с самого начала. И отсюда много производных. Какой человек построит стадионы, какой человек построит развязки, какой человек построит бизнес-центры новые или какие-то там объекты, вложит деньги и будет пытаться поддерживать, да? Пойдем дальше. Если мы говорим, то есть власть с самого начала говорила, как мы победим в войне, сюда хлынут инвестиции. В поле боя инвестиций быть не может. В поле боя вкладывают бетон и железо. Максимально накачивают для того, чтобы это было поле боя, в котором можно было воевать население.
инвестиции вкладывают в стабильное, процветающее, перспективное место. То есть там, где нет войны, там, где есть мир, потому что в одночасье ты можешь лишиться всех своих инвестиций. Поэтому мне, например, сложно сейчас представить, каким будет завтра в поствоенной Украине. То есть что должно поменяться? То есть каким образом люди смогут прийти в себя после вот этих лошадиных доз пропаганды, после этой накачки, после дегуманизации? То есть каким образом можно вернуться к нормальной жизни? Каким образом будут восстановлены политические паритеты? Каким образом будет восстановлена свобода слова? Каким образом будет нормализовано психическое состояние украинцев? То есть на этот вопрос на сегодняшний момент у меня ответа нет. Потому что любые альтернативные силы подавляются очень жестко. С 2014 года выстроена определенная повестка, и надо признать, что Россия эту информационную войну проиграла. И во многом то, что в 2022 году произошло полномасштабное нападение, это результат того, что была проиграна информационная война. Была проиграна война, в том числе и за умы украинцев. Неправильный выбор политических сил, на которых была сделана ставка. Отдано должное архаике или таким фрикам, как там, хоть и о мертвых не говорят плохо, там Киева. То есть таких людей продвигали, на них делали ставку, и в итоге это привело к полному, скажем, отторжению. И несмотря на то, что люди поддерживали многие политические мотивы, политические повестки, которые двигали, скажем, эти партии, в любом случае это не было драйвово. Вот на чем выиграл Зеленский. Украинцы не имеют такой политической культуры, как те же европейцы и американцы. Мы вначале говорили интервью об этом, что там веками складываются политические традиции. У нас этого нет. И поэтому кто хайповее, кто трендовее, кто, скажем так, интереснее по приколу, кто даст, скажем так, запах успеха, вот за тем люди идут. Нету политических традиций, нету, скажем, определенного типа политиков, за которые украинцы готовы голосовать. То есть люди голосуют не умом, а эмоциями. Вот Зеленский дал эту эмоцию в 2019 году и за счет этого победил. Тот же Порошенко пытался поставить на какие-то свои достижения. Там он пытался, при всем том, что я не голосовал за Порошенко, он избрал подход, который был, возможно, в Европе. Он был бы выигрышным, а здесь он оказался проигрышным, потому что люди сыграли на эмоциях. Порошенко тоже в 2014 году пришел со словами: я установлю мир, никакой войны не будет. Как бы люди, все, успокойтесь. Все, вот этот ужас, он будет за плечами. Вы только за меня проголосуйте, все, на завтра ужас закончится. И буквально через месяц после инаугурации началась война на Донбассе. В 2019 году Зеленский пришел с аналогичными лозунгами. Даже более того. Я готов на что угодно, лишь бы в Украине был мир. Если я не справлюсь, то я уйду справиться, пускай кто-то Да, другой. пусть придет тот, кто сможет установить мир. То есть, куда эти слова деть? И, соответственно, получив такой карт-бланш, человек полностью этот вопрос провалил. Кто придет после него? Какие должен дать обещания? Каким образом он сможет, скажем так, создать политическую силу с нуля? Сложно сказать. Дело в том, что сейчас время республиканцев. Глобалистская повестка закончилась, это логично, то есть история спиралеобразна, возможно, когда-то она снова вернется. На сегодняшний момент правят бал республиканцев. Они побеждают в Германии, рекордно растет рейтинг альтернативы для Германии. Растет очень рейтинг, я не помню, как этого парня в Великобритании, там, по-моему, партия реформ или как-то. Фарадж, да. Рекордно растет рейтинг. То есть у Макрона, последнего, скажем, представителя французских глобалистов, падает рекордный рейтинг. То есть пришло время республиканцев. И Украине бы здесь иметь свою республиканскую силу. Кто мог бы здесь возглавить республиканскую силу? Да она вычищалась с 2014 года. Каленым железом выжигались. То есть все ложилось под глобалистов, под демократов. Националисты могли бы взять на себя. Ну, скажем так,
Они полностью тоже легли под демократов. Они полностью заняли позицию Демократической партии США, полностью из рук диаспоры кормились и выполняли эту повестку. То есть они уже больше шутовскую роль выполняют, чем реальной силой, которая могла бы на себя взять правую повестку. Кто в Украине сможет оседлать консервативную повестку, не фриковую правую там с нацистскими тем самым, а консервативную, республиканскую, как в Соединенных Штатах, тот и сможет, я думаю, вывести страну из этого, скажем, из этой катастрофы. Потому что иначе мы будем плыть против течения. А это самое сложное. Мы попадем в идеальный шторм. С одной стороны Россия, с другой Соединенные Штаты. А мы будем пытаться плыть против шторма с порванными парусами. Конечно, это приведет к катастрофе. Денис, территориальный вопрос. Насколько принципиален сейчас? И тут я не беру даже вот этот скандал по поводу Крыма. Ну, что у Трампа говорят, мы этого не говорили, мы вас ничем не просили ничего признавать. Но ведь по большому-то счету, вот если разобраться, но если максимально абстрагироваться именно с позиции конфликтологии, посмотреть на вещи, экономика, ну там должны быть кнуты и пряники. Тоже для Российской Федерации, да, которая осуществила широкомасштабное вторжение, оккупацию и присоединение еще даже не оккупированных или там никогда, которые не были оккупированные территории, там они вписывали это все в свою конституцию, но формально, юридически для себя там никто этого не признает, там проводили референдумы, то есть конкретные шаги. К ним много претензий со стороны Украины, международных организаций, мол, это все неправда, но это было. Давайте вот просто вот это вот так они так провели. Незаконно и так далее. Вопрос территориальный. Понятно, что Конституция запрещает, но, как вам кажется, должен появиться на неком плебисците или официальном референдуме по итогам этой войны? Я думаю, что власть обязательно к этому механизму прибегнет, когда поймет, что придется принимать такие решения. Лучше, конечно, переложить ответственность коллективно на народ. Хотя народ не спрашивали, продвигая ту повестку, которая в результате стала одной из причин войны. Но когда принимать решение, скажем, непопулярное, безусловно, это будет проведено. Другой вопрос, каким образом это будет сделано, насколько будет объективно. Вы знаете, что журналист может поставить вопрос таким образом, что на него сложно будет ответить по-другому, чем хочет журналист. То есть в любом случае задаются наводящие вопросы, ставятся под определенным углом вопрос, а потом как бы это все купируется, остается ответ «да» или «нет». Но в любом случае, я думаю, что к этому механизму прибегнут. Что касается уступки территорий и внесения их в Российскую Конституцию. Во-первых, Путин уже сказал о том, что мы не настаиваем на то, чтобы к нам отходили те территории, которые находятся в пределах административных областей, на которые они претендуют. Пускай по линии фронта сделаем себе обрезанные субъекты федерации. Вот. Что касается украинской стороны, изначально ты должен понимать, что ты можешь контролировать такой объем территории, который ты способен контролировать из экономических, политических, военных, ментальных, культурных причин. То есть, если ты продвигаешь повестку, условно говоря, которая культурную повестку прежде всего, которая соответствует менталитету Западной Украины, конкретных там регионов, там Львовских, Ивано-Франковских, Тернопольских, на всю Украину, то в итоге ты окажешься в пределах тех областей, где население полностью эту повестку разделяет. Иначе ты будешь на своей же земле выглядеть колонизатором, оккупантом. То есть ты приносишь чужой образ жизни, чужой устав людям и говоришь, что это правильно, вы будете так жить. То есть кто так делает? Так делают оккупанты. И, соответственно, ты не получаешь лояльное население. Несмотря на пропаганду, несмотря на запугивание, несмотря на всяких гонулов. В любом случае, это все до определенного момента. Ты не сможешь построить стабильное государство на противоречиях. Украинство, на самом деле, оно мультикультурно. Украинство есть в Одессе, украинство есть в Харькове, украинство есть в Полтаве, во Львове. То есть, оно все разное. То есть прелесть Украины в том, что это огромная страна,
мультикультурная страна, в котором каждый регион имеет свои отличия, имеет свои традиции, и они друг другу не противоречат. То есть тот вопрос, когда государство начинает влазить в культурную, в религиозную повестку, он однозначно не ведет к объединению, он однозначно приводит к тому, что возникают очаги сопротивления. Сначала это на кухне, ментально, а потом это может привести в более, в зависимости от условий. В зависимости от внешних условий, оно может перевести в более жесткое противостояние. Это мы наблюдали на Донбассе, в том же Крыму. И когда вы говорите о референдумах, ну, по большому счету, мы-то сами знаем, что там было, и без всяких референдумов. То, что произошло после 2014 года, в этих регионах люди не поддерживали в большинстве своем. И с этим нужно было считаться. Либо вы находите общий язык и проводите максимальную децентрализацию, кроме политической. То есть это должна быть культурная, экономическая децентрализация. И вы должны сами управлять здесь, да, не имея права политических решений, не имея права выхода из государства. Потому что этот вопрос уже международным правом урегулирован. Пожалуйста, все вместе вы находитесь в одной стране. И когда все вместе регионы приходят к решению о том, что мы больше не живем вместе, мы расходимся и там формируем уже другие союзы. Но если мы находимся в одной стране, политическое решение должна принимать центральная власть. Вы, как регион, тоже представлены в политике, в парламенте, и тоже можете выдвинуть кандидатов в президент. И тогда влияете на свою политику и на политику других регионов. Но что касается экономической составляющей, что касается культурной, религиозной составляющей, государство не должно лезть в эти вопросы. Религиозную повестку вообще проще всего убрать из актуальной. То есть, то, как насаждалось сначала РПЦ, потом, как раскол огромный внес Порошенко со своим Томасом. То есть, государство своими грязными лапами влезло в душу людей. Конечно, людям это неприятно. То, что сейчас с захватами храмов происходит, тоже ничего хорошего. То есть, для того, чтобы религиозную повестку убрать, нужно просто установить для всех конфессий общие правила. Прозрачность. Пожалуйста, платите налоги, как в Германии. Вы, условно говоря, протестант. И об этом пишете в налоговой. И платите какой-то определенный процент со своей карты идет на определенную конфессию. Запрещена торговля в храм. Пожалуйста. Вот вы выделили свою эту самую часть какую-то. Вы можете купить какие-то атрибуты возле церкви. Пожалуйста, через чек. Государство контролирует, пожалуйста, это хозяйствующий субъект. Нравится человеку молиться Аллаху, пусть идет молиться Аллаху, платит за это. Нравится молиться Иисусу Христу, пожалуйста. Иегове то же самое. Государство просто контролирует соблюдение правил, чтобы там не было пропаганды и чтобы там не нарушались налоговые правила. Все, больше ничего не нужно. Не будет тогда никаких войн. А в Украине, я вам скажу, религиозных, а в Украине я вам скажу, что как только будет введен вопрос о том, что вы указываете, что принадлежите к какой-то конфессии, будете с этого платить какой-то небольшой налог, все станут атеистами. Это вообще просто будет. И тогда религиозные войны вообще уйдут из нашей актуальной повестки. Это, кстати, да. Это, кстати, интересный момент. Так все-таки о демонтаже. Ведь это очень важный вопрос. Вот после этой войны обязательно будет гражданская война. Говорят там разные спикеры. И говорят эмоционально. Ну, мол, смотрите, елки-палки, так сейчас все понятно. Есть верховный главнокомандующий, есть вот там система, вот она строй, вот она держится. Мы там боремся, мы вот это вот все единство, давайте как-то вот на аппарате искусственного дыхания вот все равно держим строй. В общем, держим строй. А вот только перестает, там, заканчивается война, даже почему же опасно было перемирие? Почему Зеленский не говорил ни да, ни нет? Вот это пасхальное, один день, 30 часов на Пасху, которые не соблюдались непосредственно на передке, но люди вздохнули, выдохнули, там как раз, ну, светлый праздник, погода хорошая, там люди ходили, гуляли, смотрели. Летело по городам. Ну, то есть все как-то так вот получили эту прививку определенную, да, вот заряд того, что, а может и так быть в этой войне, может и вот так. И вот этим людям говорят, что бойтесь, мир, он страшнее, чем сейчас эта война. Ни в какую, никогда, не вот
бойтесь наступления мира, потому что начнутся там какие-то атаманы, какие-то там бандиты. Вот солдаты вернутся, и они обязательно станут преступниками или в каких-то там, да, бандах будут противостоять, защищать, там, отбивать, рейдерить. Ну, такое будет, в общем, сумасбродный период. Был уже нечто подобное там в нашей истории. Зачем это говорится? И что думаете вы? Почему никто не говорит о том, что, ребята, война закончится, мы выдохнем, мы помянем нормально, можем на кладбище сходить своих, ну, родных усопших, мы можем нормально жить, нормально строить, восстанавливать, мы можем нормально коммуницировать, снимут эти блокпосты, комендантские часы, вот эти все дурные ограничения по поводу границы, и ну вот это все, что вот представляет из себя вот это вот режим военного положения. Почему о хорошем не говорят, а говорят о страшном? Каждая авторитарная власть пытается навязать людям мысль, что если не мы, то все. Хаос, война, там, я помню, Зеленский в 2020 году в интервью рассказывал о том, что говорили там, ну вот доллар по 50 будет, война будет, видите, ничего не происходит. На самом деле это же не в одночасье происходит. То есть, если ты ведешь определенную политику, то, соответственно, будет соответствующий результат, ну, только через какое-то определенное время. Безусловно, люди отвыкли от мирной жизни. Безусловно, за 3 с лишним года уже сформировались определенные навыки. И действительно, люди боятся того, что в стране может начаться гражданская война. Но я не думаю, что та война, которая происходит сейчас, она чем-то лучше. То есть, в любом случае, любая альтернатива, она будет лучше, чем то, что происходит сейчас. С другой стороны, и власть, и силовые органы, такой объем полномочий, который и объем волюнтаристских решений, которые они принимают, он же в мирное время невозможен. То есть включаются, хочешь не хочешь, компенсаторные механизмы, и та же Европа, которая уже утратит необходимость поддерживать постоянно военную повестку в Украине, она тоже не сможет долго закрывать на это глаза. Конечно, долгое время они это делали, но пока шла горячая фаза. Поэтому и власть боится этого. Они утратят и поддержку европейцев, которые уже не смогут на авторитарные решения и волюнтаристские решения закрывать глаза. И люди уже будут по-другому реагировать, и все-таки не будет возможности внесудебных расправ, внесудебного контроля. Утратит свое значение как пограничная служба, так утратит свое значение ТЦК. То есть эти люди, которые в одночасье из, ну, скажем так, незначительных превратились в вершащих судьбы. И для них действительно это как бы страшно. Потому что снова возвращаться, когда ты из грязи попал в князи, снова возвращаться в грязи для человека это, ну, скажем, достаточно большая психологическая травма, которая и на финансовом положении, и на психологическом сказывается. Конечно, они не хотят отдавать власть. Конечно, они не хотят, чтобы политическая ситуация нормализовалась, потому что тогда никаких гарантий. Ты каждый день должен доказывать, что ты лучше, что ты самый умный, что ты делаешь для людей больше. А когда военное положение, ничего доказывать не надо. Априори ты и так. Ты главный, ты лучший, ты верховный главнокомандующий, а это твои опричники, которым дана полная свобода власти, потому что там находится враг. Если вы против действий власти, значит, вы за врага. Значит, вы преступник, коллаборант, и вас надо убить. Да, я очень рад, что нам удалось пообщаться сегодня. Денис Семядомский был моим собеседником. Спасибо вам большое за время и мысли. Спасибо, Александр. Всего доброго, друзья. Друзья, спасибо большое, что поддерживаете. Ставьте лайки, пишите в комментариях, что думаете по поводу нашего разговора. Конечно, очень благодарен всем за поддержку и увидимся обязательно. Всем добра и света.